квартирах новосибирцев потеплеет к концу этой недели. Мэр сегодня подписал соответствующее распоряжение. Сначала батареи прогреются в школах, детских садах и больницах, а затем очередь дойдет и до жилого фонда. Действительно пора, ведь новосибирцы сегодня увидели первый снег. Но если в Новосибирске первый снегопад быстро прекратился, да и увидели его лишь в одном районе города, то в Томске наблюдали настоящую метель. Синоптики предупреждали заранее, после 12 сентября заметно похолодает. И вот негативный прогноз сбылся. А томичи дружно стали выкладывать в соцсети фотографии и видео первого снега. И вот так по-зимнему холодно в Томске будет всю эту неделю.